Это видеоблог. Идем назад. Ой, назад на ништяках. Октябрь месяц, и вот бабочки летают. Не видно на камере. Не видно? Ой, какая красотень тут. Очуметь. Тут снег. Тут какой-то песок, что ли. Тут трава желтая. Тут... Ой. Жарень. Жесть. Утром в куртке зубы цокотели. Хотел 2 носков одевать. Хорошо хоть не одел. Ноги мокрые уже, наверное.